В этой книге словно маленькие электронные экраны. Именно их напоминает фотикулярная книга «Океан» современным детям. Я даже не знала, что такие существуют. А вы помните свои картинки и календарики, которые магически оживали в руках от движения? Вот и здесь. Также забавно. Открываешь страницу, и картинка движется. Плывут медузы, акулы, черепахи. Дети смеются над быстрыми движениями и вместе со мной читают описание подводных жителей. Рассказываем здесь о классных книжках. Присоединяйся.